Аню, зараз, зважаючи на те, що долар стає все дорожчий, ти отримуєш гонорари тут, в Україні в гривні, а витрачаєш і живеш в Америці, і там в тебе діти, яких потрібно годувати, і житло, яке ти винаймаєш, чи ти не думаєш про те, що якщо так і далі піде. Ты перевезешь родину из Америки до Украины. Пока что трачу то, что заработала, честно скажу. И, и концертов не так-то много сейчас. Ты скажешь тебе любой артист. Ну и, и по разным соображениям своим личным я сейчас от многих концертов отказываюсь. Это концерты в России? Нет, ну ты знаешь, я не сказала. Мне проще сейчас писать музыку и делать что-то здесь. А потом... У меня бабушка живет в Томске, понимаешь? И каждый раз, когда я говорю с ними по телефону, мне хочется кричать о каких-то вещах, хочется говорить. А они мне говорят что-то другое. И, и мы вступаем в дискуссию, отступаем, вступаем в дискуссию. То есть это, это очень сложно, но я все равно люблю свою бабулю. Я благодарна за то, что она мне выросла. Она мое все. И что бы ни случилось между нашими странами. Я не могу сказать бабуля, я больше тебя не люблю. Сейчас, когда ты летаешь в Москву, ты вступаешь в дискуссию с коллегами, с кем-то, кто имеет другую думку, потому что такие люди есть. Давай будем честны. Недавно я вступила в дискуссию с водителем э, из Армении в Лос-Анджелесе. Когда я еду, значит, в машине, и он мне начинает рассказывать, что происходит у меня в стране. Я выхожу, встала, хлопнула дверь, и ушла. Вы ничего не знаете. Там там. Я могу вам скинуть ссылки, Ну, но... почему такое? В общем, ну, но... я думаю, что это все сейчас переживает каждый из нас. И ты, и я, и, и все переживают. Зараз крамниці і магазини, бутики зачиняються. Ти навпаки відкриваєш магазин свого бренду. Не страшно, що цей магазин може проіснувати Буквально несколько недель, же на курс доллара, на экономическую ситуацию. Очень страшно. Очень страшно. Я понимаю, что у меня большой офис в центре города. У меня 20 сотрудников, которым нужно платить зарплату. И я понимаю, что они приходили на зарплату а, равную 300 долларов, а сейчас они имеют зарплату 50 долларов, вы имели бы. И я понимаю, что люди ни в чем не виноваты. И я, я поднимаю потихонечку, насколько могу, Зарплаты у нас каждый день скачут цены на ткани. Каждый сегодня они стоили, значит, там 200 гривен, завтра 300, 400. А ты не можешь поднимать цены, потому что не может майка стоить там полторы тысячи гривен, но она не должна стоить полторы тысячи гривен. Это много. В общем, выбора нет, но пока работаем в минус. Единственный способ. Ты так и взважуєшся відкривати свій магазин, незважаючи на кризу. У мене немає другого вибору. А що це хочеш, щоб я все закрила і поїхала в Лос-Анджелес? Я можу. А як ці люди? Здаються слабкими, мне кажется. Да мы можем встать встретиться через полгода, ты мне скажешь: "Вот вот ты". Ну я признаю, скажу, скажут, что ещё я пробовала. Я пробовала, я зрозуміла, що це була дуже погана ідея. Я закрыла свои магазины, открыли его через, там, через два года. Но я верю, что сегодняшний все возможно. То, если мы сейчас все сложим руки и скажем, этот дурак, этот козел, этот идиот, а мы все такие в белом, нужно пахать, пахать, пахать и работать. Зважаючи на то, что сегодня концерт святковый, что тримала от коханого на 14 лютого, на день всех закоханных, и что замовила на 8 березня? Это можно умереть со смеху на 14 февраля. Мы отменили всю работу, мы отменили все дела мы собрались дома, никто не работает, свечи, все. И тут моя подружка говорит, я заеду к тебе на 15 минут. Я чуть-чуть. В общем, подружка присидела до двух часов ночи. Я ничего отрымала маленький подарок и все. Он вообще ничего не отрымал. А на 8 марта? М -м -м замовляешь подарунки на 8 марта? Да нет, ну честно говоря, мужчинам нужно помогать. Я очень хотела халатик на Новый год. Мне его дома прям не хватало. Я выхожу из души и понимаю, что мне для счастья не хватает халата. И я, значит, любимый, так хочется халатик, так хочется халатик. В общем, прихожу на Новый год, у меня красивый халат с Ну, нужно помогать мужчинам. Просто понятно, что если там у него нет возможности купить вам Бентли, ну попросите у него халатик. Он обязательно заработает и купит потом вам Бентли. И наоборот, благодарить за то, что we